Всем привет, люди! Это блог, как надо жечь костер. И вот что мы получается. Мы уже сожгли тапочек, вот он, вот там вот, вот он, вот. Мы сожгли уже тут много всего. И причем мы это все сделали с одной спички. Мы взорвали тут от iPhone 4 батарею, а потом еще газовый баллон. И сейчас мы взрываем бутылки. И причем все это загорелось с одной спички. Когда у нас закончились спички, после того... Ну, у нас оставалась одна спичка после того, как мы взорвали баллон газовый. И, как бы... Как сказать... Ну и батарея от iPhone 4. Если что, вы найдете, как взорвался баллон на канале моего друга. Если что, напишу, как его зовут в описании. Вы сразу найдете по первому видео. Если что, ставьте лайк, никогда не перематывайте, потому что это очень обидно для блогеров. Ну, вот, так вот. Вон там стоит мой брат. Стоит мой брат, там еще один мой брат ходит. А вот так выглядит наш костер. Костер, если что, получился офигенный. Ну, вы смотрите видео моего брата. А еще на меня прицепился, походу, какой-то клещ. Ладно, люди, всем пока, до скорого. Ждите новых видео.